27 березня відбулось пленарне засідання чергової 51-ї сесії. У місті планується підвищення тарифу на воду ще приблизно на 1 гривню 50 копійок. Порядку денному питання номер 2 доповідає заступник директора КП водоканал» Дніпропетровської обласної ради Кармазін Лариса Любомирівна. Питання має таку назву проєкт рішення про звернення до голови Дніпропетровської обласної ради щодо відшкодування частини тарифу. На послугу централізованого водопостачання, централізованого водовідведення, депутати уважно дивіться перекріщення, задавайте питання. Будь ласка, жовтоводський водоканал е, працював два роки з 2017 року на тарифі, який був нам встановлений національною комісією. От, на сьогодні він уже став економічно необґрунтований. Ми всі мали змогу ознайомитися з тим тарифом, який розрахував відповідно до чинного законодавства Водоканал. І по суті, це, цей тариф повинен був би збільшитись на 75%. На сьогодні, з 22 лютого 2019 року, відбулася сесія Дніпропетровської обласної ради. Підприємству встановлений тариф. Який зріс на 30% це був перший етап підвищення. Далі ми продовжуємо роботу з комісії з питань ЖКГ Дніпропетровської обласної ради, але при цьому ми розуміємо, наскільки буде. Фінансове навантаження на кожного жителя міста Жовті Води, тому ми просимо підтримати нашу ініціативу звернення до Дніпропетровської обласної ради як органу, який встановлює на сьогодні тариф для жовтоводського водоканалу, підтримати нашу пропозицію щодо компенсації частини тарифу. Економічно обґрунтованого, тобто, якщо водоканал оприлюднив економічно обґрунтований на сьогодні тариф 51 гривня, 34 копійки, ми просимо Дніпропетровську обласну раду компенсувати на кожному кубі реалізованої води для населення 10 гривень. Наразі в нас тариф для житлової забудови міста 37 ,96 гривень 96 копійок, для приватного сектора та інших споживачів 36 ,30 гривень 30 копійок. Якщо ми вкладемо призведення, що ми будемо платити 10 гривень менше? На... Не від цього тарифу, від економічно обґрунтованого 51 гривня 34 копійки. Да. Доручаю створити робочу групу з депутатів, а також працівників виконавчих органів з Жовтовозької ради в скобках фахівців з економіки для того, щоб оцінити оцінити економічну обґрунтованість тарифу, який визначає жовтовоський водоканал, як економічно обґрунтовано. приблизно так. Наступна. Ситуація наступна. Зараз вони отримали, вони отримали, скажімо так, наказ, чи як це називається у вас, припис. Припис. На відключення в місті Жуттіводи там більше 300 будинків. Да? 400 будинків, більша частина з яких на обслуговувані управляючі компанії КП «Вжрево». Жрево. Причина коротко це неуплата з боку КП «Вжрево» жодної копійки. Жодної копійки за освітлення під'їздів в цих будинках і за роботу ліфтів. При тому, що 300, більше 300 тисяч за освітлення своєї управи вони сплатили. Да? года, с 19-го, вступил закон про энергорынок. Согласно этого закона, все ранее договора на поставку электроэнергии утратили свою силу. Необходимо было заключить договор с новым поставщиком. Так как КПЖР не заключила договор ни с единым поставщиком, законодательная норма предусмотрена, что на три месяца, на 90 дней государство дает ему поставщика, называется «Остание надея». Если за эти три месяца предприятие, которое ушло, государственное предприятие станет надея» не нашло себе другого поставщика или имеет долги, значит через 90 дней это предприятие подключают. И больше ни один поставщик в Украине не может взять и поставлять им электроэнергию, пока они не заплатят свои долги. По состоянию на сегодняшний день КПЖРЭО за три месяца не заплатила за жилые дома ни копейки за потребленную электроэнергию. На сегодняшний день уже все вчера на 26 число пришло уведомление с Киева. Согласно этого постановления необходимо было отключить все жилые дома, и в том числе промзону ПЖРО. Промзону все полностью ПЖРО отключили, все отключили полностью, остались дома. На дома на 26 число составлены акты недопуска о том, что нас не допустили до отключения этих домов. На 26 число, это как бы еще пока у нас есть аргумент, почему дается еще 4 дня на то, чтобы погасить долги КП Жрео, чтобы с 1 апреля, потому что с 1 апреля это последняя точка, все, мы обязаны будем отключить все дома. Если мы не отключим эти дома, согласно постановлению Кабинета Министров, вся эта задолженность как бы защита с нашего предприятия, потому что мы не отключили. В связи с этим Владимир Васильевич предложил, Владимир Васильевич предложил вариант такой, у нас он единственный как бы на сегодняшний день Необходимо платить долги КПЖРО, то ли они сами плачут, то ли за рахунок кредита, который сейчас вы дадите или не дадите его. То есть если по состоянию, с э, завтрашнего дня, когда Владимир Васильевич будет ехать туда и пытаться договариваться с этим предприятием государственным о погашении долгов, и о том, чтобы на первое число не пришло подтверждение на отключение, потому что если оно придет в пятницу, подтверждение на отключение, мы обязаны будем отключить все дома. Чтобы вы понимали, в каких условиях. Остальные дома, которые СББ, все договора заключили, за электроэнергию платят, с ними все хорошо. Кроме тех 20, в этом списке еще есть, которые сейчас на Копажирах, 24 дома, которые Копажира у нас не уведомила и не уведомила поставщика на Нади, о том, что 24 дома ушло в СББ. Там еще сидят 24 дома, которые каким-то образом оказались в Капажирах. Не сообщили никому о том, что они вышли с технего состава. То есть на сегодняшний день мы, я же говорю, мы единственный город пока в Днепропетровской области, который все жилые дома отключены. А чтобы было понятно, у нас есть три типа домов в городе Желтые воды. Первое это с лифтами, которые есть возможность отключить лифты и лестничные клетки. Второй тип домов это там, где можно просто лестничные клетки попробовать отключить, чтобы было темно в подъездах. И третий тип домов это весь старый рынок, это там, где нет возможности отключить только освещение. То есть придется погасить, называется, с центров питания. То есть дом целиком вместе с жильцами этого дома, которые платят за электроэнергию, платят как пожирал. Предприятие еще в, в ноябре месяце вышло на конкурс по э... постачальника. услуг. Почему мы на это вышли? Потому что у нас с ДТЭКом начался год и разрыв договора по <как> ДТЭКам. Из-за чего? В свое время, как был подписан договор э, на э, то, что три дымовые счетчики и вся электронерия, которая входила в город, э, получается с потерями с воровством и всего остальное, вешалась на КПЖРО. При потреблении городскому в месяц в среднем 400 тысяч, э, плюс-минус э, 20, нам наставлялось 800 тысяч киловатт и больше. Мы такие суммы платить не могли, через ДТК. Ступились, но один э, проиграли, но опять же выходили э, в но Судовая тяга продолжается. Чтобы дальше этого не, ну, не, проход, ну, не продолжалось, мы э, решили взять этот договор и найти другую управляющую компанию. Выставили на тендер. Э, прошли два круга тендера. Был у нас э, Киевская компания, которая предложила свои услуги. Но с ними тоже э, не против. Ну, получается, это если долг есть на предприятие перед бывшим, то он не может заключить ни с кем другим да, вот. вот и получилась такая ситуация. По заключению, как было сказано, что мы э, по СББ не давали информацию, давали всю информацию полностью, все дома, которые отходили, все сто процентов показано. Точнее надо говорить, что мы 22 дома показали. Но, тем не менее, э, с 1 января мы э, по закону, не имея э, на расходил э, договора, мы не имеем э, получить договор на постачание. Заявка э, на приедение была у нас подана, э, по-моему, 27 или 20, 17 ответ только, по-моему, 16 января. И получается, был выставлен счет 5600. Мы с этим выставляли письма, писали, дать разъяснить, какой откуда взялась такая сумма. Нам сказали, что это там переходный период, ДТ, там затроена сумма. Ну, конкретно никто не раз, полочка меня... до да, этого у нас было три договора. Да, хозяйственную деятельность, на общежитие и на э, жилье. По этим докторам травмованным разные тарифы мы оплачивали услуги. Почему мы оплачен хозяйственную деятельность, мы взяли средние ну, показания, э, сняли показания счетчиков и по ним мы выставили, ну, посчитали сумму, которую нужно было оплатить. Мы оплатили эту сумму. По домам 5 миллионов. Как предъявить людям, если у нас получается месячный потребление, ну, оплата договора а 2,5 миллиона. Это за два месяца надо людям выйти и сказать, вы должны, мы ничего не будем делать, ваш тариф съел э, электроэнергия, мы должны, ну, это абсурд полный. Без разъяснений э, ДТК и ЦК э, объему и объема нам выставляют. А что вообще ничего не платили за деньги, которые население платило? Чего не подплатили вообще ничего поставщику? Население что-то платило, что он так же, по тарифу, что вы посчитали. Почему вы не платили за население вообще ни копья, хотя за свой админкорпус вы заплатили? Можете пояснить? Потому что, еще раз объясняю, нету развязанных этой суммы разбивки. Ну, какие, за что выстроена такая... Сумма? А куда деньги эти девали? За электри... По тарифу, которые включали в плату за электричество. Они у нас ну, читалось, на, на предприятия арестованы, все деньги идут на счет, который заходит в предприятия, они сейчас в аресте и поражаются. Долги, заплаты. так а что вы за себя заплатили и, не ждали разъяснения, а по населению ждали разъяснения? Потому что объемы разные. 5 миллионов и 200-300 тысяч. Ну так хоть что-то заплатите, знаете, как говорят. Ну если ты должен тысячу долларов, хоть, хоть десятку заплати, покажи, что ты добросовестный. Ну, десятка ну, тогда хоть разговаривать можно было. Вы три месяца вообще ничего не платили.